85 на 15 то, что нам предлагают. Это о чем говорит? Значит, кто-то будет это администрировать. Мы сегодня с вами верим в то, что это будет распределяться по честному. эти 50 на 50 э, э, животноводство или 80 на 20 э, молочное производство. Как это все посчитать? Как это все? Это угробит окончательно наше животноводство и молочные отрасли. Мы не хотим деструкции, мы не хотим э, чего-то такого, чтобы нарушить в Украине какие-то, будем так говорить, законы. Но на сегодняшний день... Мы понимаем, что если этот налоговый кодекс подпишет президент Украины, изменение к налоговому кодексу, просто-напросто до уборки следующего года, а вы знаете, что сходов у многих нет, у многих они только в стадии шильца. То есть один единственный неурожайный год, и мы лежим на лопатках, и подняться мы больше просто-напросто не сможем. Хотели увеличить налоговый пресс на наши предприятия? Мы не против. Мы все с вами содержим социальные сферы. Мы все с вами содержим школы, мы все с вами Помогаем то И помогаем очень много. И как мы завтра те, скажем тем людям, которые придут к нам, те же школы, те же волонтеры, как мы им скажем, что, братцы, извините, у нас вот этот вот ресурс, вот ту часть прибыли, которую мы делились с вами, у нас сегодня ее забрали. И что мы скажем? Мы их отправим в Верховную Раду. Мы спросим, скажем им, вот идите туда и заберите, и спросите, где оно создавать рабочие места на Украине, бюджет пополнять надо в Украине. А мы с вами хвалимся, кукурузу вывезли миллионы тонн, пшеницу вывезли. А где наш биотонол, где наш биодизель, где наши рабочие места и опять бюджет? И таких вопросов, ребята, если поднимать, очень много. Поэтому все украинский забастовочный комитет принял сегодня решение блокировать трассы. Это Лубный, Киев, Харьков трасса. Это Хмельницкий, Винница трасса. Это Киев, Одесса в районе Умани трасса. Запорожская область город Васильевка.